днем Дню Святого Валентина. Готовили ее учащиеся седьмого Д-класса, ну и помогали учащиеся и других классов. Давайте пожелаем им успеха и начнем наш праздник. император Клавдий II издал указ, запрещающий людям жениться. Он считал, что брак удерживает мужчин дома, а их предназначение — быть хорошими солдатами и отважно сражаться за Рим. Но молодой христианский священник Валентин не внял указу и тайно венчал двух влюбленных. Когда император об этом узнал, он повелел заключить нарушителя в тюрьму и потом казнить. В тюрьме Валентин, лишенный священных книг, разнообразил свой вынужденный доступ тем, что писал письма дочке тюремного надзирателя. Молодые люди полюбили друг друга, и перед казнью 14 февраля 270 года Валентин послал прощальную записку с краткой фразой «От Валентина», что и стало обозначать вечную привязанность и верность, а дата смерти священника навеки осталась в памяти людей. Это имя мне желает зла. Ты был собой, не будучи монтейки. Что есть монтейки? в именах Валентин и Валентина. Валентина сильная, здоровая. Ее отличает большая доброта. Ей трудно отказать человеку в помощь. Валентин сильный, здоровый. Он верный друг, товарищ. Ему доверяют тайны. Хорошую книгу предпочитает футбольному матчу. Не курит. Любит ловить рыбу, собирать грибы. Вообще любит быть в природе. Любит играть в шахматы и разгадывать кроссворды. А сейчас мы познакомим вас с самоотверженной девочкой Гердой, которая спасла своего друга Кая от нежной королевы. Ах, Кай, ну, милый Кай, тебя нашла. Какой же ты холодный, что с тобой? И снова глаза, и ледяной покрытой пеленой. Зачем же, Герда, ты сюда пришла? И как же помешать ты мне посмела? И снега собираю слово я, Так снежная милела королева. Когда я это слово соберу, То королева мне весь мир подарит. Ко мне же приближаться ты не смей, Тепло блять, и мне твоих не нужно. Не надо вспоминать прошедших дней, и ведь мой прежний мир уже разрушен. Как жарко стало вдруг, как горячо, как больно что-то в сердце мне кольнуло. И знаешь, Герда, видел я еще, из глаза будто проскользнула. Ну где же я? А что это вокруг? когда и как я вдруг здесь оказался. У снежной королевы был в плену. Вокруг нас было ледяное царство. Закончился холодный снежный плен. И ледяные губы быстро тают. И вековым снегам и дам взамен бегут ручьи. Весна вдруг нас Феврония. Романтическая история любви этой супружеской пары описана величайшим автором XVI века Иероболаем Герасим в древнерусской повести о Петре и Федронии. На Руси и сказ о том, как Фиброния с Петром были парой непримерной, дружной, любящей и верной. Многое век перенесли, но расстаться не смогли. Верой, правдой брать держали и друг друга уважали, Пролетела та пора, нет Февронии, нет Петра, но они – пример семьи, честной, искренней любви. Князь Петр был вторым сыном мужского князя Юрия Владимировича. На мужский престол он вступил в 1203 году. Несколько лет до этого он заболел проказом, который никто не мог его излечить. Да, князь, велел вести себе в Бизанскую землю, славившись веками. Там, зайдя в одну горницу, он увидел девицу, сидящую за вышиванием. Февра не поразила Петра своей мудростью, разгадывая самые трудные загадки. Она же соглашается излечить князя при условии, что он возьмет ее в жены. Измученный князь согласен на все. Однако, вылечившись, не отказывается выполнять свое обещание, после чего опять покрывается язвами. Февроника помогла ему еще раз и стала княгиней. Постепенно князь понимает, что Феврония его единственная любовь. Дамурские и приказы отказаться от престолов если не вперед Февронию и учает далекую деревню. Сила любви Петра и Февронии победили коварство и ненависть. Любовь и верность, явленные нам в истории вечной, Дверь Петра и является являются двумя крылами птицы счастья, имя которых семья. Сиялись. Вдруг вошел Пушкин. Он очень низко поклонился, но не проронил ни слова. Робот была видно в его движению. Мы не вскоре ознакомились и заговорили. Однажды явился он в Тригорской большой черной книгой. Мы уселись вокруг него, и он, он прочитал поэму «Цыганы». Я никогда не забуду того восторга, который охватил мою душу в тот момент затем вечерняя прогулка по аллее Михайловского парка. На другой день я уезжала. Утром Пушкин пришел в Тригорское и на прощание подарил мне опечатанную главу Евгения Онегина. Я разрезал на страницах, лежал в четверо лист почтовой бумаги. Со стихами я помню чудное мгновение. Новенья, Передо мной явилась ты Как мимолетное о Какие чистой красоты В томлении грусти безнадежной В тревогах шума суеты Звучал недолгой голос нежный И снились милые черты Шли годы, бурь порыв мятежный Рассея прежние мечты И я забуду твой голос нежный Твои небесные черты В глуши, во мраке заточений Тянулись тихо дни мои, Без божества, без вдохновения, Без слез, без жизни, без любви. В душе настало пробуждение, И вот опять ее всты, Как мимолетное видение, Как гений красоты. И сердце бьется у И для него воскресли вновь И божество, и вдохновение, И жизнь, и слезы, и любовь. поэма о любви, написанная писателем Грином страстно и искренне. Сказка о балах парусах, лелеемая в душе бедной девушки о двинется, расчекая волны прямо к тебе. Тихо будет этот чудесный корабль. На берегу много соберется народа, удивляющий и ахая. Корабль подойдет величественно к самому берегу по звуке прекрасной музыки. На берегу много соберется народа, Удивляешься и ахая. Тогда ты увидишь, а, тогда ты увидишь храброго прощения в принца. Он будет стоять и прощавить к тебе руки. Я вижу, Алые паруса, корабль движется к берегу. Да, это он, мой чудесный принц, Как долго я тебя ждала. Далеко-далеко отсюда я увидел тебя во сне Ты приехал, чтобы увезти тебя навсегда в свое царство. Ты будешь там жить со мной в розовой глубокой долине. У тебя будет все, чего только ты пожелаешь. Жить с тобой, мы станем так дружно и весело, что душа твоя не узнает ни слез, ни печаль. Thank you Посуду. Рисуй, что захочешь, Сердиться не буду, Но лучше на нем рисовать не учисти. Пускай мое сердце останется чистым.